Помню, как выпила пару бутылок сиропа от кашля. Заснула, а спустя какое-то время внезапно проснулась посреди ночи. Было очень жарко, и я почувствовала, что меня сильно тошнит. Я включила свет и с трудом добралась до ванной походкой зомби. А когда подошла к умывальнику и увидела себя в зеркале, то чуть не потеряла сознание. У меня был голубоватый оттенок лица, а на руках хорошо виднелись вены синего цвета. Особенно страшно выглядела самая большая вена. Я похолодела от страха и вдруг осознала, что испортила свою кровеносную систему, и мне срочно нужно звать на помощь. Это был действительно ужасный опыт. Передозировки сиропом от кашля происходят повсеместно. Кто-то ненарочно принимает такое количество, как эта студентка, которая пожелала не называть свое имя и фамилию в интервью местному СМИ, а кто-то пьет его специально, даже не догадываясь, к чему это может привести. Сироп от кашля легко доступен, поэтому по статистике каждый 10-й ребенок или молодой человек покупает это лекарство в своих личных интересах, что делает его невероятно опасным, как видокин или героин, говорит доктор Макс Кроули, ученый и исследователь политики здравоохранения университета Дьюка. Ярким тому примером является недавний случай. По данным Tamalpais Union High, 3 ученика средней школы решили в кавычках «хорошо провести время» и выпили большие дозы средства от кашля. Спустя какое-то время их обнаружили в коридоре в бессознательном состоянии. К счастью, детей удалось спасти. Дело в том, что сироп от кашля в больших количествах может вызывать тахикардию, замедленное дыхание, изменение артериального давления и температуры тела, а также судороги с обмороками. Но что объединяет эти случаи, так это воздействие на мозг, говорит доктор. При злоупотреблении сироп от кашля воздействует на мозг так же, как запрещенные наркотики. Высокие дозы декстраметорфана, которые находятся в составе, воздействуют на рецепторы мозга, вызывая галлюцинации, эйфорию и потерю моторного контроля. Как и другие наркотики, например, опиаты, он вызывает выброс дофамина, химического вещества, отвечающего за чувство удовольствия и вознаграждения. К тому же сочетание больших доз декстраметорфана, например, с противоотечными средствами, может вызвать гипоксию, то есть кислородное голодание мозга, что приведет к необратимым повреждениям. Этим как раз и объясняется, так сказать, посинение студентки, о которой я упоминал в начале. Причиной цианоза кожных покровов и слизистых оболочек служит их недостаточное снабжение кислородом. А это прямой показатель того, что имеются проблемы с составом крови или работой сердечно-сосудистой системы. Врачам в итоге удалось спасти девушку, но у передозировки есть и накопительный эффект. По словам исследователей, поскольку префронтальная кора головного мозга, которая координирует критическое мышление и исполнительное функционирование, находится в стадии развития примерно с 12 до 24 лет, злоупотребление такими лекарствами может вызвать пожизненное снижение способности адекватно рассуждать и здраво мыслить во взрослом возрасте. И это еще один пример необратимого повреждения мозга. Так что, друзья, никогда не занимайтесь самолечением, всегда обращайтесь к своему лечащему врачу и внимательно соблюдайте дозировки лекарств.